Серпень видався для спеціалістів патим ГЗК доволі спекотним, не тільки за температурними ознаками. Про те, що вдалося виконати у минулому місяці, та обов'язково потрібно здійснити у вересні, розповів заступник голови правління комбінату з виробництва Валерій Заєць. По ітогам роботи за 8 місяців 16-го року виконані всі планові показники, крім в і рекскавації. Основна причина здесь це остановка п'ятитисячного комплексу ссутствия ленти для каниру. а также простой ЭША номер 2. За август месяц 2016 выполнены все плановые объемы. Ну, вкратце выполнения Завалка. Август месяц. Плюс 7800 тонн. Того с начала года 34100 плюса. Производство концентрата. Плюс 3000 тонн за август. Выполнили мы 54200 тонн концентрата. С начала года имеем 10 200 тонн плюса по обесцотном. Добыча руды август плюс 4000, которая разделена, отрадно отметить, карьера, 5 ,5, 550 тонн плюса и подземной добычи 3450 тонн плюса, в сумме 4000. Того добыча руды с начала года составила 44 300 тонн плюса, имеется в виду. Работка горных выработок по августу плюс 42,5 метра. С начала года имеем 170 погонных метров плюса. А. работы плюс 44 тысячи метров кубических по августу месяца. Но с начала года имеем 305 тысяч метров кубических минуса. Я говорил причины. По переэкскавации также с начала года имеем 309 тонн тысяч метров кубических минуса. Это связано с простой наша номер 2. По августу месяцу имеем 56 тысяч метров кубических плюса. Подгрузки лома отработали в плане, при плане 250 тонн, отгрузили 258,2. По сдаче лома цехами на ЦВБКМ при плане 250 в августе было сдано 260,8. В сентябре уже на сегодняшний день станут 20 тонн, 20 с половиной, но мы потом после совещания все начальники, его начальников цехов заходят ко мне, мы обсудим нашу работу по началу сентября и по встрече руководителя. Отгрузку концентрата также выполнили при плане 51-200, выполнение 51-400, отработали нормально. Незадовільно розпочала вересень шахта 9.10. Складні умови на п'ятому південному, де працює та долає труднощі колектив Гащука. Монтаж третього східного та проблеми з персоналом. Ось лише деякі поважні причини, що ускладнюють роботу цеха. Шахта 9.10. Добича заставила плюс 700 тонн. Проходка горных выработок составила 17 погонных метров, плюса. При этом следовало бы отметить, что если с начала года шахта имеет 1900 тонн плюс а, по добычам, так имеет 21 погонный метр, шахта 910, Сергей Сергеевич, записываю внимательно, отслеживаю, у вас 21 погонный метр отставания по нарезным работам от приказа номер 1. Поэтому перекрепление западного участка это дело хорошее. Тем не менее, вы должны увеличивать производительность своих бригад. И на конец месяца, кроме перекрепления западного участка, погасить отставание, то, которое связано с исключением одной бригады с проходческих работ. То есть выйти на нуля по проходке. В сентябре также шахта работает неудовлетворительно. Даже можно было бы сказать, уже всех. Минус 900 46 тонн минуса. На шестое число эта цифра довольно серьезная. Есть здесь объективные моменты. Это мы, скажем так, попали в тяжелейшие условия по пятому южному откаточному выемочному штреку, переезжали насосную камеру. Кроме того, были моменты, когда не имели даже доступа к забое. Тем не менее, следовало отметить работу бригады «Рощука». Они и в августе месяце в тяжелейших условиях насыпали 5 тысяч. Я должен сказать, что это высокая производительность для данных условий. И здесь вышли, как говорится, с честью сложившейся ситуации. На данный момент забой за насосной камерой. К отработке осталось три соображения. У шахты самая главная задача это монтировать Третий восточный, для того, чтобы мы быстро избавились от пятого южного, перестали мучить бригаду и давали нормальную добычу, восстановивший штрек под демонтаж. Кроме того, были проблемы у нас с персоналом. Это первый рассечной, где шахта работает двумя сменами вместо трех положенных в сутках. А также второй восточный выемочный, на котором отрабатывают порядка трех пятых от состава бригады, от положенного состава бригады. По нынешнему положению вещей сейчас перегнаны все забои, перегнан пятый южный откаточный. Цифра 950 тонн минуса довольно приличная, тем не менее шахта также берет обязательство на себя на следующий понедельник аннулировать отставание і стати на план. Свою оцінку роботи основних підземних цехів у серпні висловив голова правління ПАТ МГЗК Олександр Юрійович Зельберман. Це август місяць, був доволі напряжений місяць. У всякому випадку, мені він удовлетворення не приніс. І не приніс він мені удовлетворення по нескольким причинам. Отвратительно работала шахта 3.5. Кстати, она отработала таким образом, что я уже вижу сегодня, что она выбывает из рентабельных подразделений. Не похоже, что так шахта так работала. Значит, я сделаю выводы по этой шахте. Они у меня сядут на голодный паёк. Потому что нужно работать и держать свою марку. Три года было лучшей шахтой, провалилась за месяц. Начало этого месяца вообще проваливает до конца. Шахта 8 работает стабильно и уверенно. Там держать. Апрель месяц шахта 8 показала, как надо работать. Всем без исключения. Шахта 9.10 тоже то потухнет, то погаснет. За счет прихватов выполнила план и 3.5, и 9-10, что не делает чести ни той, ни этой шахты. Потенциал у шахты 9.10 колоссальный. Работать надо ну, по шахте 14-15 я сильно не буду, так сказать, но тоже вероятность того, что шахта может работать лучше, есть. Все предпосылки для этого есть. Шахта каким-то образом все-таки убиливает от лидерства. А неплохо было бы иметь 14-ю шахту той, в я хотел бы ее видеть. А хотел бы ее видеть 25 тысяч каждый месяц. На гора Руды, самой высококачественной. хочу отметить, что в августе месяце действительно мы имели на гораздо по воде. Знойное лето испортило всю обедину. По перекачке шла. С горем пополам мы выплавили, выполнили, извините, месячную программу. А могли завалить ее. Кстати, в этом месяце, учитывая, то, что дождевых дней не будет в сентябре, мы можем завалить работу по перекачке шлангов. І не тільки по переказі шламу. І завалити зімою посівною. Тому що земля камінь. роботи нету. Також голова правління комбінату наголосив, що з понеділка, а саме з 12 вересня, на напати МГЗК розпочинається комплексна перевірка. Про перебування інспекції на нашому підприємстві доповів заступник голови правління захорони праці Андрій Швець. яка ситуація. Ем... Комбинат получил поведомление от первого заступника начальника головного управления Дешпраці в Дмитровской области Королева Константина Валерьевича о том, что у нас на комбинате будет производиться проверка инспекции. Данная проверка уже обговорена приказом про призначение комиссии для проведения комплексной проверки субъекта господарювания ПАД на Органецкий и комбинат. Есть приказ у нас, он от 1 сентября 2016 года. В этом приказе 22 человека с председателем комиссии. Вкратце остановлюсь. Смотрите, комплексная проверка начинается с 5 сентября, только со вчера, по 23 сентября, три недели. Первую неделю инспекция не заезжает как мы предварительно уже разговаривали. Инспекция к нам приезжает в понедельник, 12 сентября. Какого будет 12 число происходить? То, там, в 9 часов они выезжают из города Кривого и в часу 12 не у нас. После чего будем ориентироваться, соберем совещание в конференц-зале, либо в малом зале ТК, проведем совещание с руководителями подразделений, с руководителями предприятий и начальниками цехов и с инспекцией. Про те, як виробничі питання вирішують механічна та енергетична служба підприємства, дивіться далі. З августі місяці на обладітельній фабрикі були виконані слідчі ремонтні роботи. Дробілка, дробілка номер один, розборка дробілки, монтаж валка, заміна підшипників, монтаж валка і збірка дробілки Все было выполнено 100%. Робот номер 13. Невзирая на то, что в принципе, при разработке графика работы не были обеспечены персоналом, выполнено на 100%. Промывочная машина номер 2. Сборка комбинированного вала. Выполнена на 70%, но в связи с отсутствием подшипника 35-40, работа эта не доделана будем заканчивать. За август месяц военной растужда. Из всех выполненных по плану по объему работы практически выполнили все. Единственное, что не успели выполнить, что они не успели, а то, что даже не приступали. Это выполнение работ по грузской водительной фабрике. Это то, что мы намечали по ЛК-1, ЛК-2, на 3-15 в первых коробок конвейеров. Так, концевые выключатели включателей подземной части ЛК-1, 3, и также по ОФУ-2 мы не, с, э, не получилось выполнить работу по замене концевых печателей конвейеров по 1 2 замена оперативного кабеля управления на конвейере из капли. Все это связано с тем, что как бы, на, на, тот момент, на данный момент отсутствует необходимая тенция. Это, конечно, короткие кабели э, контроля. Поэтому все эти работы мы перенесли на сентябрь месяц. Это чтобы для, хорошего, для из того, чтобы то, что мы отмечали ранее. Продолжаются запланированные покривельные работы, а также будительные по административно-побутовому комплексу шахты 14-15. Шахта 9-10. Годовой план выполнили, для работы 500 квадратных метров. На сегодняшнее число выполнили 100 100 квадратных метров стяжки правильно. Шахта номер 8. у нас Шахта номер 8 выполнили. 300 квадратных метров первого слоя, 280 квадратных метров второго слоя, при плане 250 квадратных метров августа месяц. Шахта 3.5. Вы, работы выполнили в процентном соотношении 88%, но кровля состоит из двух зданий под одними интернами. Один, одно здание выполнено 70 квадратных метров, выполнено еще ранее. То есть шахта 3.5 работает выполнена. АБК, АБК шахты 14.15. Штукатурные работы выполнили в августе месяце в количестве 1066 метров квадратных. Работы продолжаются. Сначала строительство выполнили 5586 метров квадратных. По устройству перегородок из газоблока выполнили 1000 квадратных метров при плане тысячи квадратных метров. Выполнили на 100% работы продолжается по устройству перегородок из кирпича. В сентябре месяце вот выполнено работ по кирпича порядка 200 метров продавок. Когда а... будут выполнены эти работы? Октябрь месяц. Не устраивает. Отже, комбінат готується до комплексної перевірки, водночас готуючи цехи до осінньо-зимового періоду та з обов'язковими виконаннями планових зобов'язань.